Начал вести запись, они сразу прекратили, затихли, как мыши там сидят, прислушиваются, мерзавцы, преступники. Накачали газа в кухню. Полная кухня газа. Устройству закачивают газ снова, мерзавцы. Звуки перетаскиваемых баллонов, которые они накачивали компрессором, чтобы продувать через отравляющие вещества, токсины в квартиру. Через просверленные системы каналов, межстеновых пространств под плинтусами. Начинает слежка и беготня за мной по комнатам, куда я перемещаюсь. И тут же начинает сливать в туалете воду и подавать отравляющий газ через канализационную систему, через просверленные отверстия в туалете, в вентиляцию. Начинает производить стуки. Начинает сверлить новые каналы. Вот. Слышна работа дрели. Просверливают в коридоре новые каналы. Это сообщники этих преступников делают им шумовую маскировку их непреступной деятельности. Такое происходит круглосуточно каждый день. И сообщники их среди соседей производят маскировку их преступных действий. Шумовыми эффектами, дрелями, стуками. В данный момент сейчас в спальне они производят закачку газа на голову. Прикрываясь ребенком. Привели ребенка и прикручивают свои баллоны, которые накачивали на кухне компрессором. Преступники продолжают свою активную отравительскую газовую деятельность. Превратили мою квартиру в газовую камеру. Сверху во всех комнатах попросверливали каналы в межстеновые пространства, поводили туда трубки и систему трубок, подключают к ним баллоны, продувают сжатым газом через эти трубки, через емкости с токсичными веществами, продувают сжатый газ, накачанный компрессором. А соседи маскируют. Вот сейчас включают дрель, включили, мешают вести мне запись. Подтверждение моих слов. О том, что координация, слежка полностью идет у них со стороны спецслужб через систему мобильной связи из единого центра. Вот сейчас сразу выруливает автомобиль, под окно летит АХ-7657НС, который едет, брызгает мне в окна. Пикапчик ЗАЗ белого цвета. Вот такая преступная схема деятельности.
В квартире во всех комнатах просверлены каналы для подачи газа в межстеновые пространства. Подаются газы типа изопропиламил нервно-раздражающего действия. На окна брызгаются также отравляющие вещества типа метилфторгифосфата, типа зарина, типа амилнитрита. Также амилнитрит закачивают они мне периодически через стеновые эти каналы просверленные через вентиляцию. Также двуокись углерода, сероводород подают периодически, сернистый ангидрид и еще массу других газов. Струйно выстреливают из пневмопушек в окна из автомобилей, установленных по углам на расстоянии до 100 метров от дома. И вот в подтверждение моих слов начинают сверлить, заглушать мой голос. Вот в подтверждение. Координация производится из единого центра спецслужб, который осуществляет слежку при помощи установленной аппаратуры в доме, пассивных радаров, микрофонов, стетоскопов. Значит, координация ведется посредством мобильной связи на смартфоны. Всем приходят сообщения с действиями, какие они должны выполнять действия. Всем сообщникам. Сообщников очень большое число. Все работают внештатными сотрудниками спецслужб, так называемых. Все получают оплату. Тут же вот под мои слова начинается заглушение дрелью, подтверждение моих слов. Вот такая преступная деятельность и такая преступная схема этих спецслужб, которые действуют через мобильную связь, через оснащение аппаратурой, незаконной информацией о человеке, которого нужно травить, преследовать и уничтожать, которого они незаконно уже травят меня больше 5 лет. И это все происходит в государстве Украина, которое декларирует защиту прав человека и граждан. Вот сейчас в туалете они начинают... Это все происходит в государстве Украина, где они декларируют защиту прав граждан. В туалете начинают сверлить тут же. Это подтверждение моих слов. Их преступной деятельности. Все обращения в полицию, в ДБР, в НАБУ, к президенту, к защите прав человека, к уполномоченному, не привели никаким результатам. Вот преступники под мои слова, сразу слышно, начинают включать дрель. Это говорит о том, что они четко прослушивают меня и стараются заглушить то, что я говорю. То, что я вскрываю их преступную деятельность. Вот, подтверждение моих слов, очередное. Данное видео я выкладываю с целью, чтобы люди все знали о этой преступной деятельности, этой тайной преступной деятельности спецслужб с организованной группой преступников из гражданских лиц, массой этих преступников, против честных, добропорядочных граждан. Ежедневно, 24 часа в сутки, на протяжении 5 лет, они травят меня везде, в квартире, на улице, где бы я ни был. На улице у них схема такая, бегают ихние преступники с рюкзаками, с аэрозольными распылителями, становятся по ветру в сторону, где находится объект, в том числе, допустим, человек, который должен быть отравлен. Создают ветер из воздуходувок, из пневматических установок, смонтированных на автомобилях.
эти мерзавцы с рюкзачками, с распылителями в сумках, аэрозольными, становятся под эти струи, направленные на объект отравления, и аэрозольно распыляют свои яды. Так действует их схема. Автомобили выстреливают из пневматических пушек эти яды, установленные под днищем или за решеткой радиатора. Таким образом, они вызывают искусственно неизлечимые болезни, нарушение здоровья целевым, преступным образом.